Наконец-то нашли управу на тех, кто постоянно вскакивает, как только самолет приземлился на посадочную полосу. Скажите, что такие товарищи вас тоже бесят. Я вот не понимаю, зачем сразу вскакивать и хватать свои вещи, как будто бы ты сразу успеешь выскочить из самолета. Ведь самолету уже нужно остановиться, экипажу нужно подготовить самолет к высадке пассажиров. В Турции теперь такие скакуны под особым контролем. Экипаж должен постоянно напоминать туристам о том, что нужно оставаться на своем месте и быть пристегнутым. По неофициальным данным, на таких людей могут накладывать штраф до $70 на человека. Скажите, а вы к какой категории относитесь? Постоянно вскакивающих или постоянно тех, кто бесится?